Это я? Да. Это я. Как интересно. Я есть. Я могу себя видеть. Как они мне нравятся. Я хочу летать. Как они. У меня много вопросов. Кому я буду их задавать? А вот снова я. Весна. Каждый раз заново рождаюсь. Я вырос. Я полюбил дожди, ветра и солнце. Даже когда солнца слишком много, я счастливый. Та-та-там, та-та-та-та-та-там, та-та-та-та-там. Я уже даю густую тень. Я красивый. Хотел бы я летать, как они. Интересно, слышит меня кто-нибудь? Или я говорю только сам с собой? Снова весна. Я жив. Как прекрасно просто жить. Я так много знаю о весне. Я ничего не знаю о зиме. Там что-то происходит, но я крепко сплю и возрождаюсь весной. Мои корни глубоко выросли в землю. Я чувствую огромную тяжесть. Как я люблю смотреть на птиц. Люблю, когда они садятся на мои ветви. Они так много знают, много видят. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен. Хотел бы я быть птицей. Кто это? Это я? Да, это я. Как странно. Я вижу себя сверху. Как все изменилось. Дома больше нет. Ничего нет. Я стою. Я всегда думал, что я только дерево. Оказывается, я больше, чем дерево. Дерево осталось далеко внизу. Я больше, чем дерево. Я могу летать. Я свободен.
Там тепло. Там любовь. Я иду на свет.